Что ж, друзья, сегодня я закатился к ребятам в Apple Plus Одесса, немножечко почухать свои телефоны, да, и застолбить за вами Dyson, который я вам подарю в конце месяца. Ну, что ж, зайдем, да, немножечко расскажем вам про ребят. Что ж, ребята, Apple Plus Одесса, мои друзья, у которых я покупаю вам подарки. Александр, привет, добрый день. Что ж, друзья, Иван, мой друг, который поставляет мне подарки для вас. И, собственно говоря, всю технику, которую я беру, все подарки, которые дарю, я беру в Apple Plus Одесса. Вань, расскажи, чем вы занимаетесь, сколько вы на рынке и, в принципе, что у вас есть, для того, чтобы ребята понимали, куда обращаться, где наливают, делают кофе. И, самое главное, наливают. Обслуживают на высшем уровне. Мы занимаемся мобильной техникой уже больше 15 лет. Основное направление у нас Apple техника, а также сам Samsung, Xiaomi, все мобильные бренды. Еще мы продаем Dyson технику, Sony, это PlayStation, игровые приставки. Также у нас есть пылесосы и Dyson, есть EcoVac, премиум сегмент в пылесосах. Классная штука, очень удобная. Если рассматривать вот эти модели, такой пылесос может работать автономно до месяца. Его не надо обслуживать, ничего. Он сам себе заливает воду, сам себе добавляет химию, сам себе выгружает мусор, который он собрал в станцию. Если он убирал и разрядился аккумулятор, он запоминает эту точку, потом возвращается на станцию, зарядился и идет, продолжает, где он закончил. У нас чехлы на всю линейку Apple, на все айфоны, начиная с самого последнего 16 серии, 15, 14, 13, доходя даже до 6-го айфона, 5-ки, 5S. Большой выбор зарядных устройств, автомобильных держателей. Есть автомобильный вот такой маленький универсальный пылесос. Очень удобно в автомобиле, если надо быстренько уборочку сделать в автомобиле. Джампер, пусковое зарядное устройство на автомобиле. Если вы забыли фары включенными или у вас просто разрядился аккумулятор, с помощью этого устройства можно завести автомобиль. Есть у нас ассортимент и выбор по селфи-палкам для начинающих блогеров, для профессионалов. Есть более профессиональные камеры DJI фирмы, экшн-камеры. У нас есть еще новинка, появилась диктофон с встроенным искусственным интеллектом, Cloud Note. Очень удобная штука, записывает разговор, потом можно разбить по папкам. Очень классная штука, рекомендую, можно ознакомиться более подробно с ней. У нас есть компьютерные комплектующие, клавиатуры, мышки, все виды наушников, как маленькие для удобства для разговора, так же самое для музыки. JBL, Marshall, Apple, все наушники у вас в наличии. Если надо что-то эксклюзивное, там Bose, Bang & Olufsen, их так же самое можно заказать у нас. В основном мы клеим стекла Proof, премиум сегмент. Эти стекла с элефобным покрытием, как на телефоне, очень качественные, не так бьются, надолго их хватает. Прозрачность максимальная на них. Есть стеклышки, защитки на стекла камеры. Также для Apple Watch у нас тоже есть защитные стекла, которые защищают дисплей от разбития, чтобы не царапались. Стекла на все iPad, на все планшеты. Большой выбор аксессуаров на Apple, на Android. Есть классные такие штуки, как провод, там идут 3 вида, там идет Lightning, Type-C, Micro-USB, очень удобно в машину, любое устройство может он им зарядить. Автомобильные держатели, магнитные, для удобства в дороге, чтобы вы не отвлекались, телефон перед вами, очень удобная штука. Если вы оставили автомобиль где-то в городе, вы можете купить вот такую штуку, выставить на ней номер телефона свой. Если вы кому-то мешаете или надо срочно убрать ваш автомобиль, вам могут дозвониться, там ваш номер телефона. Так же самое, если не хотите, чтобы ваш номер был виден, она удобно щелчком пальца она закрывается, номер закрыт.
Со всей техникой вы можете ознакомиться на нашей страничке Instagram. Также мы вам сможем ответить, позвонить либо на мобильный телефон, либо прийти к нам в гости, выпить чашечку вкусного кофе, может быть даже 20 капель вискаря, и чтобы сблизить наше первое знакомство или подкрепить наше долгое сотрудничество. Что ж, у ребят огромный выбор техники Apple, начиная от мышек, маленьких наушников, больших, любые размеры и цвета телефонов, от не так давно выпущенных до последних моделей, макбуки, планшеты. В общем, если вам нужен будет даже iMac, вы тоже придете его и купите. Если вам нужен будет эксклюзивный цвет, ребята вам его закажут. Я, в свою очередь, продолжаю все свои гаджеты брать у ребят, потому что никто и нигде в Одессе не так не обслужит, как Apple Plus Одесса. Вань, собственно, приехал я за Dyson. Покажи, пожалуйста, ребятам, какой Dyson будет дариться в конце этого месяца. У ребят огромный выбор, на самом деле, Dyson, вообще в оборудовании, огромные сетки разных товаров, поэтому приходите, берите, денег заплатите, и Ваня вам продаст все, что вы захотите. Как-то так. Совершенно верно. Вот, Dyson, я думаю, что будет шикарный вариант для твоего розыгрыша, и твои подписчики будут очень довольны, выиграв такой фен. Собственно говоря, ребята, вот такой фен Dyson будет подарен в конце месяца одному из подписчиков. Условия будут выставлены, в этот раз вас уже достаточно много, поэтому будут необходимые требования. А я пока выпью кофе, или не только кофе.